дети так несовместимы. Ведь дети на войне быть не должны. Они должны быть взрослыми хранимы. Им папы, мамы, бабушки нужны. Война и дети — это так абсурдно, ведь дети не умеют воевать. Им жизнь свою спасти безумно трудно. Им по ночам в кроватках нужно спать. Не от бомбежек прятаться в подвалах, осколками от мины не играть. И не искать родителей в завалах разрушенного дома. Не искать. Оборванного Мишку утешала девчушка в изувеченной избе. Не плачь, сама не доедал. Полсухаря оставила тебе. Снаряды пролетали и взрывались. Смешалась кровь и черная земля. Была семья, был дом. Теперь остались совсем одни на свете. Мама лишь. И в тишине свистели пули звонко. Зловещий отблеск полыхнул в окне. И выбежала из дому девчонка. Ой, Мишка, Мишка, как же страшно мне. Не плачь, все будет хорошо. А боль души слезами не измерить. Не зря на небе солнышко взойдет. А значит, надо жить и надо верить. Поверь, что скоро кончится война, ведь мрак сильнее всего перед рассветом. И ты, без страха глядя из окна, тихонько скажешь: вот и мир, поверив в это. Вновь побежишь с подружками гулять, и купим тебе новенькое платье. И будет слышен детский смех опять. Ты встретишь во дворе улыбки и объятия, и слезы счастья, что закончилась война, что выжили, что отстояли правду. И только радости услышишь голоса от мирного салюта канонады. Мы заново отстроим города и станем жить, ценя, как прежде не ценили. Не плачь, все будет хорошо всегда. Лишь надо жить, мы жизни заслужили.